Всем здорово. В общем, покажу сейчас ремонт динамика. Вот этот сабвуферочка. Kenwood. В общем, извиняйте, но я его уже разобрал. Как разбирал? В общем, вот эту штуку я тупо отверткой поддевал вот так. И она оторвалась, вот эта штука. Потом был там этот... Вот эта вот штука. Диффузор. В общем, тоже. В общем, пытался его греть. Ну, чтобы вытащить его, да. Ну, это не помогало. Я грел паяльной станцией. Нифига. В общем, до этого он был заклеен на клей, который, ну, в общем, оно не разогревалось. В общем, я его так отверточкой колупал, и в итоге я его делаю уже не первый раз, поэтому в итоге он уже вот ушатанный получается, да? Ну, в общем, это не важно. Что я хочу сказать. В общем, первый раз я его делал. Я взял на этот патрон, да, который вот здесь вот ходит, да. Намотал, перемотал обмотку. Здесь была загоревшая обмотка. Но патрон был тоже подгоревший уже. Я на него намотал обмотку. Все сделал, заклеил. Ну, в общем, обмотка нагрелась спустя время. Ну, когда наваливаешь, да, звук, она нагрелась. И вот этот патрон начал, здесь не особо видно, но, в общем, он начал здесь деформироваться и сжиматься вовнутрь. И получается, что диффузор уже тяжело ходит вообще, тупо вообще хана. Тупо не ходит, можно так сказать. В общем, придется перематывать. Такой вот проволоки толстенькой уже нету. Поэтому попалась вот такая вот проволочка. Чуть потоньше. Ну как чуть, в раза 3. Конечно, это вообще не вариант. Но, ну, с того, что есть. Решил я этот патрон сделать с этого. С латуни. В общем, вырезал с латуни этот кусок. Ща, момент. Такую пластину вырезал с латуни, да, ножницами. Потом ее скрутил. И получилось вот такое вот колечко, да. Но оно видно, что оно не круглое, а такое тупо овальное. Ну, в общем, потом как-то выгнем. Что-то промнем. Здесь вот на конце я спаял паяльником. Видно, да, вот. Спаял это, чтобы оно не расходилось. Сейчас вот вставил этот патрон сюда. Так. И пускай сохнет. Вот таким вот клеем 88 приклеил. Не знаю, будет оно держать, не будет. Ну, в общем, пока приклеил. В общем, ждем, пока засохнет. Потом буду наматывать вот эту вот штуку. Вот эту фигню, которая была вот здесь. На диффузоре, да. Тоже грел ее паяльной станцией. В общем, ничего оно не это самое. В общем, приходилось отверткой брать. Вот здесь вот под динамиком пытаться расковыривать. Вот так вот. И вот стоило мне в одном месте ковырнуть, но потом оно вот так уже пошло и оторвалось. Вот этот вот колпачок получилось снять с помощью нагрева. Паяльной станции прогрел, отверткой поддел, вообще снялся и четко снялся. Так, из-за чего я вообще этот видос снимаю? Это я не профессионал в этом деле, вообще не знаю, как их ремонтировать, эти динамики. Ну, в принципе, всегда получалось, с гомна причем, не так, как надо. Это реклама, пацаны, те, кто ищет, как отремонтировать динамик, да, на видос попался, на этот канал, да. В общем, я делаю вот такие вот штучки. Это с радиодеталей, в общем, это мотоцикл с коляской. В общем, заходим на мой канал, кому интересно. У меня там на видосах есть там роботы, короче, машины там.
всякое там, ящерицы, там, всякое такое. Сделано вот это с металлолома, в общем. Смотрим, кому интересно. Так, ну, все-таки я продолжу его делать. Покажу, что получится. Буду наматывать проволоку. И я думаю, вот этот вот, он уже не прогнется, то есть от нагрева. Это ж металл. Я думаю, оно будет нормалек. Лишь бы только обмотка выдержала. Я разок еще мотал. Это я уже третий раз перематываю, мотал. Здесь такая обмотка не выдержала. То есть она была черная, сгорела. Такая вот толстая. Что она не фокусируется. Ну, в общем, она толстая. И не выдержала. То вот это, что я хочу, она вообще... То есть не я хочу, но придется. Зато витков будет больше. И сопротивление увеличится. Здесь вот я наматывал где-то на 3 Ома или на 4. Приходилось еще резистор ставить. В общем, кустарная работа, в общем, скажем так. Ну, с помощью этой обмотки здесь получится больше сопротивления. Я думаю, ладно, пофиг, что я думаю. В общем, делаем. Я еще так подумал, что вот эта вот штука, она будет работать еще как радиатор. Ну, она будет охлаждать обмотку. То есть в том случае, в стандартном, да, она нагревалась и сжималась, да, ну и обмотка сама грелась, да, то здесь она, думаю, будет не так сильно греться. Будет теплоотдача идти на металл. Но будет видно. Да. Капец кумарно это дело, конечно. Я ту обмотку мотал. Это было капец. Но эту, блин, тоненькую вот это. Этот день, походу, убить надо. Еще и запутаются тут. Эх. В общем, намотал я обмотку. В общем, как обычно, все трет. Трет, падла. Обмотка трет здесь. Здесь внутри трет. В общем, не знаю. Смажу маслом здесь. Здесь маслом смажу. Чтоб не так терло, правильно? Ну а что делать? Оно уже тупо достало. И так целый день уже мотал эту фигню. Получилось 13 Ом или 14. Мерял прибором. Конечно, многовато. Ну ничего. Ладно, и здесь смажу. И буду вот это заклеивать. Глянем, что получится. Подключил я, в общем, его. Играет он. Я его подключил как на... Вот это у меня акустика, да, сабик. Я подключил его на какой-то, на левый канал, допустим, или на правый. Ну, неважно. В общем, для того, чтобы понять, как он играет, этот же я не могу выключить. Он гудит тоже. Поэтому я вот так вот достаю. Сейчас я сюда это отпаяю и припаяю туда этот сабик. А у меня вот с этим сабвуфером как бы проблемка есть. Он гудит очень сильно. И я вот его уже много лет не разбирал. А вот сейчас вот такой вот момент появился, который мне пришлось его разобрать для проверки, да. И я что заметил. Конденсаторы крупные, там 4 штуки. 2 из них вздулись. Вот их нужно будет заменить. Да.
В общем, вытягиваем всю эту фигню. Короче, решил я еще маслечко ливануть туда. И, наверное, так никто не делает. Сейчас куча мата у меня там в комментариях будет, да? Ну, бабла нет. Делать нормально. Понятно, что можно было все это купить. Блять, ладно. Так. Сейчас попробую навернуть. Все на максимум. Так. Но все мы знаем, что с сабвуфера мы не услышим нормальный звук, да? Пока не возьмем этот хрень эту, да? И сюда его. О! Аж стекла трясут. Так, ну, для такой радости выключил я. Для такой радости, я думаю, оно и этот стандартный, который я снял отсюда, да? Он тоже так тихонечко играет. Я думаю, что, ну, как не думаю, я знаю, для такой бандуры нужен огромный объем, ну, многолитровый типа коробок такой, скажем так. Где-то в раза 3 больше, чем этот. И тогда оно, наверное, будет нормально играть. Ну, в общем, пока пашет, скажем так. Нужно будет проверить это в машине. Посмотреть, как там это будет. Ну и заодно починить усилок. Купить новые кондеры, припаять их. А то этой бандуре уже лет 7, наверное, или 8, или 10. Ладно. Капец тут намутили вообще. По каждой микросхеме на канал, походу. Жесть. Вообще жесть. Короче, выпаял я отсюда 2 кабанчика. Вздутых. Так один вздутый, да, а второй не только вздутый. Так он еще и потек. В общем, вот из-за чего он у меня гудел. Что такие легкие стали. Обычно они потяжелее. Ну, в общем, нужно их заменить. В общем, что я хочу сказать. Скрываем свои усилки хоть иногда. Даже тех, кто вообще в технике не шарит. Скрываем, смотрим на эти штуки. Если вздутые, выпаиваем. Идем такой самый покупаем, впаиваем и все. Купил я конденсаторы. 6800 микрофарад. А здесь нужно 3300. Но я такие поставлю, потому что других не было. Пришлось такие купить. Капец дорого. 39 гривен один. 80 гривен, блин. Ремонт обойдется. А если бы я еще кому-то это сдавал в ремонт? Представляете, это гривен 400, наверное, стоило. Ладно. В общем, впаяю эти штуки. Впаяю, закручу. Собрал я этот шайтан. Нормально. Теперь не гудит ничего. А то гудел жесть из этих кондеров. Осталось на динамик эту штуку приклеить.
Ну и проверить его, как он будет в машине играть. Только рубок, наверное, да? О, воздух идет. Прикольно это для проверки, да? Ну, пока нормально, а там... Разбросаны вещи, разбиты посуда. Двигаемся вслед, ты мой, ты флаг, и я твой буду. Видимо, в тебя.